Библию все читали уже. Там одна история с двумя примерами. Ну, история, получается, происходит в одно время. Идет Иисус, за ним идет множество народа, как всегда, в большей части. И у одного человека, начальника синагоги и была дочь при смерти. И вот он услышал об идет к нему, просит его, чтобы он пришел, прикоснулся к дочери, чтобы она была жива. Давайте прочитаем и немножко поразмышляем. Спела, да? Нет. С 21. -го. Можно наверное, с 20 там, где, куда он пошел. И пошел, и начал проповедовать десятиградии. Что с этого? А, нет. С 21 все правильно. Когда Иисус опять переправился в лодке на другой берег, собралось к нему множество народа он был у моря. И вот приходит один из начальников синагоги по имени Иаир. И увидим его, падает к ногам его. И усиленно просит его, говоря, Дочь моя при смерти, приди и возложи на нее руки, чтобы она выздоровела и осталась жива. Иисус пошел с ним. За ним следовало множество народа. И теснили его. Один момент. Ну, если можете себе представить, да... Насколько человеку этому тяжело сейчас, ну, начальнику синагоги и его, его дочь при смерти, как этот человек переживает да, сейчас за свою дочь, как ему хочется, чтобы Иисус пришел. Ну, просто вникнитесь в это состояние человека, когда у человека трудность, у каждого из нас были какие-то трудности, да, и как мы хотели их в первую очередь решить. Мы не, не шли решать там, допустим, друга какого-то или еще кому-то какие-то чьи-то проблемы. Мы хотим решить свою проблему, которая ну, для нас очень болезненная, да? которая ну, очень ну, может повлиять на нашей жизни. Соответственно, у этого человека такое состояние. Он хочет, чтобы его дочь была жива. И он пришел к Иисусу. Дальше. История продолжается. Одна женщина, которая страдала кровотечением 12 лет, много потерпела от многих врачей, истощила все, что было у нее, и не получила никакой пользы, но пришла еще в худшее состояние. Женщина, ну, 12 лет страдать кровотечением, это ну, даже не, даже передать, наверное, невозможно, потому что ну, мужчины у нас нету такого. Но если бы у нас какая-то рана была на руке, допустим, на ноге, да, она сочилась постоянно, не, ну то есть гниет постоянно сочится, сочится и ничего не можешь с ней сделать. Ну такое в основном вот у наркомана, зачастую, когда уже уже последние стадии, Куполица, да, когда уже все. То есть и, и кому бы она ни обращалась, да, то есть никто не мог ей помочь. Все свое имение потратила на этих врачей, лекарей, знахарей. И пришла еще в худшее состояние. То есть болезнь, она всегда приводит человека в худшее состояние. И вот. Услышала об Иисусе, подошла сзади в народе и прикоснулась к одежде Его. Ибо говорила, если хотя к одежде Его прикоснусь, то выздоровею. И тот час иссяк у нее источник крови. И она ощутила в теле, что исцелена от болезни. Эта женщина что делает? Что? Вообще, вера отслышана, да? Мы сегодня уже говорили об этом. Услышала об Иисусе. Что она могла услышать? То, что ну, Иисус это делает. Да. Она это услышала, что Бога. есть Иисус, о котором молва идет уже да. везде. И она решила для себя, что если она подойдет и прикоснется, выздоровеет. И это с ней произошло. О. Пришла вера, вера пришла от слышания. Но чтобы эта вера осуществилась, надо прийти и сделать. Да? Не просто так, ну, поверил, да ну и все, и буду сидеть, ждать, пока вера начнет действовать. А оказывается, это не вера действует, это ты должен действовать. А Тебе да. пришла вера, и ты должен действовать по этой вере, а не сидеть или лежать на кровати. В то же время Иисус почувствовал сам в себе, что вышла из него сила, обратился в народе и сказал кто прикоснулся к моей одежде? Ученики сказали ему, ты видишь, что народ теснит тебя, и говоришь, кто прикоснулся ко мне. Но Иисус хотел видеть, видеть ту, которая сделала это. Женщина в страхе и трепете, зная, что с ними произошло, подошла, пала пред ним и сказала ему всю истину. Он же сказал ей, щерик, вера твоя спасла тебя. Иди в мире и будь здорова от болезни твоей». Мы продолжим дальше, но давайте теперь посмотрим. Женщина хотела исцелиться. Mm. Не просто так она услышала, да, об Иисусе. Она много страдала, 12 лет. Человеку было тяжело. Мы можем на себя перенести это, да. Ну что мы живем прекрасной жизнью? Не ну, очень. Ряд, и, ну кто кололся, кто бухал, кто просто любил непонятно что, где, как брать деньги и тому подобное. То есть, и это ж ненормальный образ жизни. Конечно. И от этого образа жизни нашего старого все мы страдали. Правильно? Да. То да. есть, соответственно, если мы страдали, что нам не нравился этот образ жизни нашей. Но мы не знали другого образа жизни. Никто нас не научил, никто нам, ну, может, родители там как-то учили нас, да? Ну, некоторых, может, и учили даже и лучше, те, которые в тюрьме не сидели. А некоторых вообще не учили. Как в основном заключенные, они на улице все воспитывались. Потому что родители не указ потому что хотелось непонятно чего в жизни с юности своей. Так вот, так как мы не знаем, нету того, кто бы нас научил, Иисусу пришлось прийти на эту землю для того, чтобы открыться людям, для того, чтобы достучаться до людей, потому что Завет, который Бог дал, да, 10 заповедей, ну, они помогали, но они не освобождали человека от греха. Они человеку не, не, не дали истинной жизни и не дали небеса. То есть человек, живя в Ветхом Завете, или, скажем, мы, живя старой жизнью, ну, ну что мы знаем? Ну закон знаем, да. Нарушил закон, попал в тюрьму. Не нарушил закон, работаешь, живешь ну, правильной жизнью. То есть, ну живешь, да и живешь себе. Ну то есть, но ну, от этого, что нарушил, что не нарушил, будущее как типа ничего не меняется. Одно, однообразие происходит. Спасения нет, Царства Небесного нет, освобождения от греха нет. То есть понимание, как жить, ну, можно там научиться, допустим, образование какое-то да, приобрести, чтобы работу какую-то лучше приобрести, чтобы зарабатывать. Но опять же, это все суета -сует, Говорит один. Соответственно, в свое время каждому человеку приходит Евангелист или Пророк и, раз, и говорит о Христе. И когда ты услышал, отслышанно приходит вера. Mm -hmm. Потому что если тебе не сказали о Христе, то твоя жизнь дальше будет продолжалась уже не 12, а 13, 14, 15 лет кровотечения. Открытая рана, которая тебя приводит все в худшее и худшее состояние. Ну что мы не молодеем, мы не красивеем. Да. Не, ну молодые еще а а о, себе, о себе лучшего мнения. У меня сыну одному 23, другому 22. Младший женился буквально пару месяцев назад. Поздравление Спасибо. Да. женился на сестре с церкви. Слава Богу. И младший у меня тоже крещен, крестился. Слава Богу. Старший еще нет, еще петляет. Ну, сейчас а скоро Да. Найдет свой путь истинный. Шишек, шишек, наверное, на, на, на собирает, насобирает, а потом... Да, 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 да. Но вот на них смотришь, молодые, красивые, здоровые, огонь просто. В руках все горит, под ногами пыль стоит, так бегает быстро. И кажется, что и, и думаю, что у них все уже, все налажено. И на самом деле жизнь только начинается. И да. если не держаться за Бога, если не укрепляться в Боге, то можно потерять то, что ты приобрел. Почему я вначале сказал, что вникаю в себя в учение, занимаюсь с ним постоянно, потому что так поступая, спасешь себя. В первую очередь себя спасешь. Потому что только Слово Божье нас может укрепить, вразумить, умудрить и открыть нам волю Отца нашего Небесного, который хочет нам благое.